В народной памяти сохранилось множество примет близкого водного горизонта. Там, где грунтовые воды располагаются близко к поверхности земли, растут влаголюбивые растения, лапчатка гусиная, мать и мачеха, конский щавель. Подмечено, что в таких местах плохо себя чувствуют яблони и вишни. Отлично растут верба, ива, крапива. Склоняется в одну сторону ольха, клен, плакучая ива и береза. На таких местах обожают поваляться кошки, а вот собаки их избегают. Начинают копать землю лошади. Несут яйца на пересечениях водяных жил гуси. Не станет устраивать тайные гнезда и насиживать яйца курицы. Можно узнать о близком залегании грунтовых вод и по комку обезжиренной шерсти. На ночь его кладут на землю и накрывают сковородой. В том месте, где есть вода, комок пропитывается влагой, да и сковорода запотевает.